Самосуд неожиданной зрелости. Это зрелище средней руки лишено общепризнанной прелести. Выйти на берег тихой реки, рефлектируя в рифму. Молчание речь мою караулит давно. Бархударов, Крючков и компания, разве это нам свыше дано? Есть обычай у русской поэзии с отвращением бить зеркала или прятать кухонное лезвие в ящик письменного стола. Дядя в шляпе, испачканный голубем, отразился в трофейном трюмо. Не мори меня творческим голодом, так оно получилось само. Было вроде кораблика, ялика, воробья на пустом гамаке. Это облако? Нет, это яблоко. Это азбука в женской руке, это азбучной нежности навыки. Скрип уключен по дачным прудам, лижет ссадины, просится на руки. Я тебя никому не отдам. Стала барщиной, ревностью, мукою, расплескался по капле мотив. В сухомятку мычу и мяукаю, пятернями башку обхватив. Для чего мне досталась в наследие чья-то маска с двусмысленным ртом, одноактовой жизни трагедия, диалог резонера с шутом? Для чего моя музыка зыбкая? Объясни мне, когда я умру, ты сидела с недоброй улыбкою на одном бесконечном перу и морочила сонного отрока скатерть праздничную теребя. Это яблоко? Нет, это облако. И пощады не жду от тебя.